Наша собака зовут полностью Лилиан, ей 5 лет. Это американский кокер-спаниель. Наша семья любит каждый год выезжать на природу. И в этом году мы то же самое приехали, и под кондиционером в машине она простудилась. И нас тревожил ее кашель постоянный, по утрам в особенности она кашляет бесперерывочно. И мы решили вызвать доктора. Привет! Привет, малявка! Мою другую девочку потом сразу завиляла. Что случилось? Нас кашель беспокоит, по утрам особенно, когда она бегает особенно. А утром вот она проснулась и начинает кашлять? Или она должна побегать, походить, потом Побегать, кашлять? походить, а потом кашляет. И потом кашляет. А какой период? День, 2, месяц она кашляет? Час? Нет, дня 4. Дня 4 кашляет. А с чего началось? Просто вот лежали утром в палатке, вот замечательное такое вот место, и вдруг начала кашлять, ни с того ни с сего. Или что-то произошло? Скорее всего, мы сюда приехали с кондиционером в машине, и она простыла под кондиционером. Я сейчас ее посмотрю. Поможешь? Да. На самом деле не все так плохо, как оно мне вначале показалось. Увидел достаточно толстую собачку, достаточно толстую, плюс, учитывая возраст, я думал сначала, что это все-таки кардиологический кашель.